Первый день победы. Это праздник был. Это было счастье, ликование народное. Был слышен звон медалей и веселье фронтовиков. Вот такой День Победы, я помню. Какая-то вера была в лучшее будущее, да? Будущее. Ну, конечно, разруха после войны была, но все-таки это восстанавливалось, оно как-то на глазах. Все люди работали, люди не пили, как сейчас. Сейчас говорят, праздник. Да, По-моему, у большинства сейчас каждый день. Правильно, да? Так, честно. Я как сейчас помню, я уже в Ростове жил, призова закончил и как 1 9 мая 1645 года во весь опор по Буденновскому проспекту города Ростова проскакали два кавалериста, разнося весть о победе. Это на всю жизнь запомнилось. Скажите, сейчас как вам праздник? Очень хорошо. сейчас особенно почему-то. Чем особенно? Что такого? Что нового? Ну, вообще дружно, и народу много пришло. Первого мая так никого не было. Мало только студенты, дошкольники, да, а таких пенсионеров мало было. А сегодня очень много встречает День Победы. Я вот смотрю, молодежь очень активная. Вот, пока Слушайте. Послушайте. Мне нравится. Вообще-то мне нравится песня. А молодежь. Вот, а вы, нравится? Нравится. нравится. Все. Я желаю вам успехов. В учебе. Как только война началась, я сразу не забуду, мы шли с парковки, пололи пшеницу. Так. Идем на мать, со мной шла, и я, я женщина идет и бедет. война началась, война началась, Мишку этого взяли, Генка взяли этого, Говорит, да все, этих давай тоже ливить, я все, не забуду, не Бессмертный полк. Вы видели фотографии все еще. Я тоже своего папу, он правда после него не умер, но все равно самый, он участник войны, поэтому имел право. И... внуков возьму и принесу цветы. А сейчас мне учило, вот как мальчик шел, мальчик мне уручился то, что я его взял, положил сюда. Зачем я буду нести домой и с парковой выносить, когда есть. О, вот, музыка. Ну, это музыка. Вот, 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 вот сейчас. Скажите, а как молодежь к вам относится, уважает? Исключительно, исключительно.